Сегодня наше мероприятие посвящено всем тем героям, кто сложил свои головы за наше Отечество, за тех ветеранов, которых осталось совсем немного. Свою небольшую постановку, наш большой классный час, мы назвали «Под стук колес о тех, кого помним». Уважаемые пассажиры, продолжается посадка на скорый поезд номер 109 Петербург-Астрахань. Отправление в 19 часов 7 минут. Поезд находится у платформы номер 6, правая сторона. Нумерация вагонов начинается со стороны Москвы. Колеса, летели вагоны, гармошечка пела вперед. Шутили студенты, скучали погоны, дремал разночинный народ. Я думал о многом, я думал о разном, смоля папироской во мгле. Я ехал в вагоне по самой прекрасной земле. Я ехал в вагоне по самой прекрасной земле. Дорога, ты знаешь так много о жизни моей непростой. Наш поезд отправляется. Разве можно так прощаться? Если бы в окопах были телефоны, что осталось бы нам сейчас от наших дедов и отцов? Утром, в воскресенье, 22 июня, мой отец проснулся поздно. Я влезла к нему на кровать, села на колени. Плюшево-головая, в белом платьице и в синих носочках. Солнце лежало на вымытом желтом полу. Настоящее лето только начиналось, а загар уже был у меня на щеках и на ножках. Папа, мы пойдем? Папа обещал прогулку. Вбежала в комнату мама. Внимание! Говорит Москва. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев. Радио выговаривало слова, не оставляющие сомнений. Радио замолчало. Все стало другим. Другим стало лицом мамы. По-другому светило солнце. Все стало другим. И даже наш дом. Та минута покоя и созерцания ушла на годы назад. В день прощания на вокзале папа не выпускал меня из рук.
смотрел на маму. «Береги дочку, Маша!» Крепко обнял нас и, оглядываясь, побежал уже отходящий поезд. Долго из проема виднелась его рука, махающая скебкой. А потом пришло одно письмо, но не от папы. Папа не вернулся. Мама, смотри, как темно. Туннель! Темно-то как? Да что вы знаете о темноте, детвора? Темно. Историки не любят легенд. Но среди защитников Брестской крепости остался один старший лейтенант, который выстоял в полной темноте, в полной слепоте. Защитники крепости были заживо замурованы в глухих казематах подземельев, но ни на минуту не прекращали вести свои бои. Ходы постоянно откапывали. Их засыпало при бомбежках, чтобы проникнуть в соседние лабиринты. Казалось, в темноте они уже привыкли ориентироваться, совершая вылазки на поверхность. В конечном итоге остался один. Всего лишь один защитник. Старший лейтенант. Крепость жила и воевала. Днем и ночью в подземелье стояла могильная тишина. Днем и ночью тускло светили жировые плошки. Днем и ночью за тусклым чадным светом дежурила темнота, вязкая и непроницаемая, как смерть. У входа в подвал стоял невероятно худой, уже не имевший возраста человек. Он был без шапки, длинные седые волосы касались плеч. Кирпичная пыль въелась в перетянутый ремнем ватник. Сквозь дыры на брюках виднелись голые, распухшие, покрытые давно засохшей кровью колени. Из разбитых, с отвалившимися головками сапог, торчали чудовищно раздутые черные отмороженные пальцы. Он стоял, строго выпрямившись, высоко вскинув голову, и, не отрываясь, смотрел на солнце ослепшими глазами. Из этих немигающих пристальных глаз неудержимо текли слезы. И все молчали. Молчали солдаты и офицеры, молчал генерал, молчали бросившие работу женщины вдалеке, и охрана их тоже молчала. И все смотрели сейчас на эту фигуру, строгую и неподвижную, как памятник. «Назовите ваше звание и фамилию». «Я русский солдат». Русский солдат Николай. А Брестская крепость пала? Брестская крепость? Брестская крепость не пала. Она истекала кровью. Был ли кто-нибудь из вас в Крыму? Я хочу вам рассказать о 35-й оборонительной батарее города Севастополя. Летом 1942 года в эти катакомбы потянулись мирные жители. Отступающие войска, изможденные жарой люди шли в эти пещеры. Проходы в этих катакомбах были настолько узкие, что люди стояли друг к другу, прислонившись плечом. И упасть им было, если они умирали, абсолютно некуда. Такая была там теснота, духота, продуктов не было воды, хотя вокруг было целое Черное море. А питьевой-то воды не было. Люди ждали корабли, люди ждали подводные лодки, а они все не приходили и не приходили.
И вдруг откуда-то стал возникать желтый тусклый свет. Кто-то нес керосиновый фонарь. Из кромешной тьмы вдруг стали вырисовываться каменные стены. Увидели раненых, которые находятся по углам пещеры. Кто-то кричал: «Санинструктор! Санинструктор! Маша, ты где? Тут у Тенникова опять кровотечение. Где ты, Маша?» «Я иду. Мне 18 лет. Худенькая, грязная и оборванная. На полу лежит раненый 20-летний младший лейтенант. Он летчик. Наклонилась к нему, глажу по лицу рукой, успокаиваю. Пить, пить, пить. Стонут из всех темных углов. Оружие здесь лежит у каждого раненого. Все полуголые, духота, жара. Я наклонилась, взяла сумку. Пить, пить, пить. Кто-то неподалеку прошелестел. Водички, глоточек. Нету пока водички, лапушка, потерпи. Может, к ночи? Доживешь, что ты, мы все доживем, обязательно. Я бросилась с ведром к колодцу, который находился неподалеку от пещеры. Нашли с раненым летчиком под прицелом немцев. Набрать воды они нам дали. Но идти от колодца в пещеру обратно нет. Пулеметная очередь подкосила нас, а ведро, полное воды, осталось стоять, будто его кто-то бережно опустил. Слепило солнце. Жара стояла просто невыносимо. Колодец манил своей прохладой и водой. Можно только там было вдоволь напиться. А вокруг колодца лежали трупы русских солдат, изрешеченные ведра и канистры. Немцы держали колодец и всю площадку под хорошим таким внимательным прицелом. И вдруг из пещеры выскочил обезумевший старик. Он хотел зачерпнуть воды консервной банкой. Ведро стояло ближе, чем колодец. Но вдруг по нему ударила очередь. Человека подкинуло сначала вверх, и он упал. А банка покатилась. И вдруг по этой банке снова ударила очередь. А потом еще и еще, и банка скакала, как будто живая, по всему периметру этой площадки. Фашисты хлестали по банке, а банка металась, как живая. Сегодня в Севастополь, в 35-й батарее, если вы туда поедете, знаете, билет не стоит ничего. Вернее сказать, он стоит столько, сколько стоит победа. Плату за этот вход в музей сегодня не берут. Слишком высока была цена за победу, отданная нашим русским. Мамочка, мне водички, пожалуйста. Обязательно вспомнить, да, ребята? Мама, можно мне на верхнюю полку? Можно к вам на вторую полку? Ну, мам, пожалуйста. Залезай. Я буду как скалолаз. Скалолаз, говоришь? Вот вырастешь и будешь, как знаменитая альпинистка Ольга Фирсова. В блокадном Ленинграде она выполняла важную работу. Нужно было огромной тканью замаскировать золотые шпили и купола соборов, чтобы те, в свою очередь, не стали ориентиром для вражеских бомбежек и обстрелов с пушек. Маскировка проходила под мокрым снегом, под проливным дождем.
Все золотые шпили и купола города фронта были надежно зачехлены или покрыты защитной краской. Когда очередь дошла до Никольского морского собора, Ольге Фирсове и Михаилу Шестакову нужно было зацепить огромную ткань весом в полтонны на сам шпиль. А Ольга была дистрофиком и весила всего 39 килограмм. Позже она так и не призналась своей маме, что была на такой высоте, что упала вниз с 12 метров, потому что веревка зацепилась за острый выступ, и что сломала пару ребер и позвонков. Вот это и есть настоящий скалолаз. Костя, спускайся, будем обедать. Протираем ручки. Сейчас хлебушек. Мама, не хочу хлеба, не надо. Хочу. А что же вы хотите тогда? Я не знаю, чем вас кормить. Вода, чипсы, орешки, семечки, сухарики. Без них не обойтись. Так, выбирайте, выбирайте. Хорошо, куплю. Только чтоб вам не остаться голодными. И еще одну какую-нибудь есть? Мои хорошие, да какое это счастье, что вы ничего не знаете про голод. Во время блокады от голода погибли 500 000 ленинградцев. Среди них был Даниил Иванович Кютенин. Он выпекал ценный блокадный хлеб. И при этом, находясь в пекарне, этот человек умер. Можете себе представить, ни одной крошки не использовал для спасения собственной жизни. А моя бабушка, Ксения Владимировна Ползикова, была учителем истории в ленинградской школе. Они во время блокады после 4-го урока кормили детей супом. Дети обязательно должны были есть суп, но очень строго следили дежурные за тем, чтобы все дети обязательно съедали всю тарелку. При этом дети отливали суп либо в баночке, либо в кружке. Как вы думаете, для чего они это делали? Чтобы спасти своих родных. Верно, да. Потому что дома находились голодные их младшие братья, сестры, мамы, бабушки. Дети – это самое будущее страны. И, соответственно, все старались сделать так, чтобы это поколение выжило. Дети есть дети. Они всегда находили способ, чтобы принести еду домой, чтобы спасти жизнь своим близким. А мальчишки стояли наравне со взрослыми в обороне своего города. По первой своей профессии я же была военным врачом. Но в мирное время мне так захотелось работать в школе, петь с детьми и вспоминать войну через песню. Если бы мы могли с вами на машине времени оказаться в настоящем, я бы, наверное, для своих боевых подруг подарила бы эту песню. А мальчишка в Ленинграде. Выходите. Осталось раскрыто тетрадь.
остановка. Мама, смотри, какой танк! Да, мы сейчас выйдем и обязательно сфотографируемся с этим танком. Остановка поезда. Стоянка 10 минут. Все, отлично. Какая будет память? А знаете, кто построил этот танк? Нет. Мария Васильевна Октябрьская. Механик-водитель танка, гвардии сержант. Да, это мой танк, боевая подруга. Я Мария Октябрьская, родилась в Крыму. Там же и познакомилась со своим мужем, Ильей. Я ни в чем не хотела от него отставать. Я много читала, стреляла из пулемета и нагана, водила машину. Много планов у нас было на жизнь, но война все их разрушила. Илью моего призвали на фронт, а в сражении под Киевом мой муж, Илья Федорович Октябрьский, был сражен пулеметной очередью насмерть. И тогда я поняла, в боях за Родину погиб мой муж. За его смерть, за смерть всех советских людей, замученных фашистскими варварами, я хочу отомстить. Я продала дом и все, что у меня было, а вырученные сбережения отдала на строительство танка Т-34. И его построили. Танк назвали «Боевая подруга». Окончив танковое училище, я ушла на фронт. Дорогие друзья мои, я горжусь тем, что буду воевать с ненавистным врагом в прославленном гвардейском соединении. И я знаю, каким должен быть солдат такого соединения. И я клянусь, что танк, боевая подруга и весь его экипаж будет громить фашистов, пока бьется мое сердце. Последний бой Мария Васильевна вела 18 января 1944 года в селе Крынки под Витебской области. Там она получила тяжелое ранение и, попав во фронтовой госпиталь под Смоленском, скончалась. Марии Васильевне было присвоено звание Героя Советского Союза посмертно. Все жители нашей огромной страны тогда пытались помочь фронту. Даже маленькие дети собирали деньги на танк. И первой из них была Ада Занегина. И на эти собранные деньги был построен танк «Малютка», которым управляла Екатерина Петлюк. Гитлер выгнал меня из города Сычевка Смоленской области. Я хочу домой. Я собрала на куклу 122 рубля 25 копеек. А теперь отдаю их на танк. Дорогой дядя редактор, напишите в своей газете всем детям, чтобы они тоже отдали свои деньги на танк. И назовем его «Малютка». Когда наш танк разобьет Гитлера, мы поедем домой. Ада. Моя мама врач, а папа танкист. Пассажиры, прошу пройти в вагон. Давайте отстаем. Аккуратно, ступенечки. Поезд отправляется. Прощайте, скалистые горы, на подвиг отчизна зовет. Мы вышли в открытое море, суровый дальний поход. Это же о севере? Да, о севере. Я помню эту историю. Мне мой прадед рассказывал про тех боях на Среднем, на Муста-Тунтуре. Сколько наших солдат тогда полегло. Немецкие егеря в тундре имели наиболее выгодные позиции, чем наши солдаты. Они заняли вершины всех сопок и контролировали все боевые подходы наших солдат. Кровью дались нам эти точки. Немцы каждый подход держал под прицелом. За каждое доставленное на Муста-Тунтуре бревно бойцы платили жизнью или ранением. А как построишь опорный пункт в 50 метрах от линии обороны противника? Любой стук, и тут же мина тебе на голову. Приходилось отвлекать егерей ложными взрывами или атаками.
Как-то к нам в распоряжение прибыл радист Фома Шапира. Шутник и балагур, вечно анекдоты травил. История, значит, такая. Отремонтировал я телефонные аппараты, опробовал их. И тут жалуется мне один моряк. Хорошо тебе, Фома, ты нас тут повеселишь и уползешь в тыл. А мы тут камни кровью красим. Немцев дотов наворотил, а мы локтем от пуль прикрываемся. А что вам мешает так же устроиться, говорю я? У вас пара жердей и полотнище найдется? Натянул я полотнище между жердей. Головешку из костра взял, нарисовал на нем портрет Гитлера. Фюрер получился на славу. С усиками, с его фирменной причесочкой и с очень требовательным взглядом. Горные егеря утром в рассвете увидели портрет. И что делать? Стрелять по портрету главнокомандующего нельзя, а снять не дают мои солдаты. 2 суток красовался мой рисунок. За это время под прикрытием полотнища саперам удалось построить 2 отличных дота. Маленькая моя, совсем устала уже ехать. Ну, потерпи, скоро приедем. А я все стесняюсь спросить, это что у вас за животинка такая маленькая? В смысле животинка? Это наша собачка, Тяфа, да? У нас в вагоне собака? Собака. Разве это собака? Нам преподаватель архитектуры рассказывал удивительную историю о собаке, герое Великой Отечественной войны. Пес был ранен, и поэтому во время парада Победы в 1945 году его несли в шинели самого Сталина. Вена, Прага, дворцы на Дунае. Все эти архитектурные памятники дожили до наших дней благодаря феноменальному чутью моего пса Джульбарса, бойца 14-й штурмовой инженерно-саперной бригады. Когда меня спросили, по каким признакам ты его выбирала? Он был так обшарпан и неказист. Я им ответила, по глазам. В марте 1943 года мы прибыли на Воронежский аэродром. Летное поле тогда уже было практически разминировано. Но на днях там подорвался бензоправщик. Мины были прошлогодней закладки. Они лежали в мерзлой земле, в деревянных ящиках. Это надежно защищало их от щупа и от миноискателей. Мой Джульбарс ходил по широкой полосе и принюхивался. Вдруг он вильнул хвостом и сел. Я подошла. Он посмотрел на меня. Мина здесь. А уже через неделю весь аэродром был обезврежен. Ой, голубушка, всех микробов-то не уберешь. Не убьешь всех микробов. Это я тебе как врач говорю. Моя бабушка, Разумовская Ольга Сергеевна. Она служила медсестрой в санитарном поезде номер 1078. Сам поезд был сформирован в первые дни войны. 4 года он курсировал вдоль линии фронта. 4 долгих года войны. И в этом поезде служила медсестрой моя бабушка, Разумовская Ольга Сергеевна. Санпоезд номер 1078 мчался на восток. Тяжело больных раненых было очень много, а все госпитали переполнены. Но нам удавалось сгрузить этих больных на каждой станции. Если не госпиталя, то тогда мирные жители принимали их, готовые с радостью помочь и вылечить их. На фронте мне посчастливилось работать с гениальным доктором Валентином Феликсовичем Войно-Ясенецким. По тем временам он выполнял уникальные операции, которые длились по 10 и 11 часов. Он
был последней надеждой для самых тяжело больных. Вы знаете, дезинфицирующих средств не было на фронте. И мы с ним перед операцией прокаливали инструменты над огнем, а потом работали с ними. Валентин Феликсович придумал местную анестезию – наркоз. Да, его научный труд «Очерки гнойной хирургии» имел большую награду, большим успехом пользовался. Сталинская премия первой степени. 100 тысяч рублей. Да, деньги немалые, но теоретические и практические результаты настолько велики, что и сегодня мы их используем в нашей жизни. Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечу к плечу врастаем в землю тут. И кружится планета над нашей родиной дым, и значит нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходят в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим, и значит нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон. От Курска и Орла война нас довела, до самых вражеских ворот такие, брат, дела. Когда-нибудь мы вспомним это, и не поверится самим. А нынче нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходят в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон. Здесь я работаю очень давно и все время наблюдаю одну и ту же картину. Каждый год 22 июня в Брест приезжает старая женщина. Она не спешит уходить с Шумного вокзала и ни разу не была в крепости. Она выходит на площадь, где у стен вокзала висит памятная плита. С 22 июня по 2 июля 1941 года под командованием лейтенанта Николая, фамилия неизвестна, и сержанта Баснева железнодорожники и пограничники обороняли вокзал. Каждый день старая женщина читает эту надпись. Читает и уходит. Приносит цветы и снова стоит. И снова читает. Читает одно имя. 7 букв. Николай. А тем временем вокзал живет своей привычной жизнью. Также приходят поезда, дикторы говорят: люди, не забывайте свои билеты. Кругом слышна музыка, смех людей. И только где-то, недалеко, около мраморной доски, стоит тихо старая женщина. И не надо этой женщине никому ничего объяснять.
Разве это важно, где лежат наши герои? Важно только то, за что они погибли. Сядем с отцом, сядем вдвоем на крылечке до утра. Поговорим о том о сём, та-ду-дым, та-ду-дам, та-ду-дам. А за рекой тают огни, тишина не видать, не слыхать. Тают огни, как светлячки, благодать. А река течет, по дну катает камушки, да напечет. Нам бабушка оладушек с прискорками, русскими чудными будут они, с костяникой очень вкусные. А река течет. Мой солнечный дед был балагур, та-ду-дым, та-ду-дам, та-ду-дам. Солнечный дед выиграл войну и вернулся домой в Орденах. Сядем с отцом, тихо споем про коня, что ходит по полям. Сыном я был, стану отцом, деда резон. А река течет, по дну катает камушки, да напечет. Нам бабушка оладушек будут они, русскими грустными будут они, с костяникой очень вкусные. А река течет, новый поворот, и вена кровь моя течет и дедов, и отцов. А река течет, а река течет. Спасибо всем огромное за ваше внимание. Поверьте, для нас оно было бесценным. Большое спасибо.